Сзади меня станция Apple, не удивляйтесь. Ой, извиняюсь, меня немного подлагивает, но это ничего. Сегодня здесь мы будем проводить очень много времени. Да, у меня стоят очень крутые шейдеры, на очень крутые облака и солнце. Но это не важно. Самое главное, что у нас здесь город. И мы не первый раз будем в этом городе. Сначала я копирую этот город, а потом мы уже посмотрим, что я буду делать здесь. А если что, вот этот мой новый скин с Годзиллой. Он очень мне нравится, поэтому я его ставлю. У меня еще есть очень много скинов, но сначала подождите. Я снова с вами, и мы опробуем вот этот вот крутой мод. Но сначала давайте сделаем так. Чпоник. У меня, кстати, Redmi, да. Или Xiaomi, или Redmi. Я не знаю. Так. Пиу, пау. Чпоник. Жик, шик. Да, я сраный. Так, солнце уже садится на нам. Пофиг. Потому что сейчас мы будем проверять этот мод. Он начинается где у нас? Вот тут. А продолжается вот тут же. Нет, не тут. Вот. Тут. Лично, я думаю, не сразу. Всех посмотреть. Да блин. Где я остановился? Вот тут. Вроде бы. Да, я тут остановился. Так. Я думаю, пока хватит. Так. Смотрит первый. И это понятно. Значит, я взял это зря. Так, это бесполезно. Да не рогатый. Вот. Какой-то монстр. У него, кстати, глаза почти светятся. Зомби какой-то. Безрукий. Какая-то хрень непонятная. Еще зомби, кстати. Ой, блин, лагает, конечно. Так, давайте смотрим сначала этого. Он, кстати, с классной анимацией. Он очень милый. Это просто зомби без рук. Ну, из другой этой хрени. Это странная фигня. Да, подождите. Вы незаконно сюда вошли. Так, это все убираем. Спойлер, здесь будет Годзилла. Я мастер спойлерить. А в каком смысле Годзилла, вы пока еще не поняли. Ну, возможно, некоторые поняли, что это за жопа. А, это козел. Поротая версия козла. О! Живая эта хрень. Забыл. Не помню, как она называется. Вот что это за жопа? Это, кстати, мне напоминает типа титанов. Это не титанов. Ну, это что и занимает. Так, титанов кто не смотрел, посмотрите. Он очень классный. О, вот это, кстати, призрак какой-то непонятный. И он куда-то летит. Видимо, компанию это увидел. Что-то такое. Господи, что за чучело? Так. Это какой-то гоблин. Ой. Блин, это дракон какой-то. Стоп. Тихо, прекращай. Так. Невидимый чел. Ну так туда его не сразу будет видно. Ошалевший этот. Ой, они еще разных цветов. Красный.
И тут еще какие-то виды скелетов, и они ошарашены. Зомбяры. Жуки зомбяры из носа. О, господи. Я отошел в такое место, чтобы было удобно. Что за тупичка? Так. Вот. Вот это. Так вот не шмыгнем. Так. И так. Это, наверное, последний за этот выпуск. Господи, я сейчас обосрался. Не смотри на меня. Ой, господи. Глаза, страшный капец. Зомбяр. О, видно. Он раньше прыгает просто. Чего орете? Как зомбики. Я еще как девочка. О, она ее бьет. Что за снеговик злой? Они орут. Так, это зомбяры, темно. Еще звуки страшные, которых я больше не боюсь. Так. Отлично. Охренеть. Херобринская штука. Чё ржёшь? Господи. Сам такой. Девочка, нет. Они девочку убили, бедную. Земля. Вот это просто. Странный фильм какой-то. Что, зомби-свинка и последняя на сегодня. Это паучара, светящийся. Женя, держи. А на этом я заканчиваю свой видос.